При лечении многих болезней необходимы антибиотики, однако большинство из них дают побочные эффекты. Природной альтернативой химии являются натуральные антибиотики. Первое – клюква. Клюква – это ценный источник витамина С и антиоксидантов. Соком клюквы можно обрабатывать раны, поскольку это отличный антисептик. При его внутреннем применении происходит нормализация желудочно-кишечной микрофлоры. Применяется клюква и при борьбе с мочеполовыми инфекциями, но есть свои противопоказания. От него стоит отказаться, если у вас обнаружены симптомы язвы желудка или двенадцатиперстной кишки, а также гастрит с повышенной кислотностью. Второе. Калина красная. Обладает антисептическими свойствами благодаря содержанию в них особых биологически активных веществ. Калину используют для лечения ангин, бронхитов, пневмонии, ОРЗ, фурункулеза, лишая, угревой сыпи, а также авитаминоза. Препараты на основе калины применяют для лечения инфицированных ран. Но биологически активные вещества, содержащиеся в плодах данного растения, могут ухудшить состояние больного при повышенной свертываемости крови, беременности, тромбофлебите, склонности к расстройствам пищеварения. Третье. Брусника. В ее плодах содержится бензойная кислота, натуральный консервант. В среде, создаваемой этой кислотой, болезнетворные бактерии теряют способность к развитию и размножению. Именно бензойная кислота и превращает бруснику в антибиотик, обуславливая ее противовоспалительное действие. Применение брусники оправдано при лечении заболеваний мочевыводящей системы, особенно циститов. Четвертое. Горчица. Горчица обладает бактерицидными свойствами, позволяющими избавиться от патогенных микроорганизмов, обитающих в кишечнике. При простуде данное средство используют в качестве согревающего препарата. Не рекомендуется применять горчицу при воспалительных заболеваниях почек, а также туберкулезе. Пятое. Чеснок. В свежих супчиках чеснока содержатся фитонциды, которые убивают бактерии, патогенные грибки и некоторые паразитические инфузории. Применяют его в качестве наружного и внутреннего средства. Противопоказаниями являются индивидуальная гиперчувствительность, острые заболевания желудка и кишечника, воспалительные процессы небактериальной природы, локализованные в печени или почках, эпилепсия. При беременности, лактации, сахарном диабете, обезвоживание, количество ежедневно потребляемого чеснока следует ограничить. Чеснок нельзя также принимать одновременно с лекарственными препаратами, которые снижают свертываемость крови. Бесконтрольное наружное применение может вызвать раздражение кожи вплоть до химических ожогов. Шестое. Лук. Всем известный природный антисептик и антибиотик. Его рекомендуется есть круглый год, а особенно весной и осенью, когда возрастает вероятность острых респираторных заболеваний. Биологически активные вещества, присутствующие в соке и мякоти лука, помогают повысить иммунитет, убивают патогенные микроорганизмы, нормализуют кишечную флору и восстанавливают микробный баланс полости рта. Кроме того, лук предотвращает развитие гнилостных процессов в кишечнике, помогает справиться с фурункулезом и некоторыми другими кожными заболеваниями. Лук не следует употреблять в чрезмерных количествах, иначе возможно повышение кислотности желудочного сока, тахикардия, нервозность, повышение артериального давления, нарушение ночного сна. Седьмое. Редька. Широкое применение в народной медицине нашли и корнеплоды редьки, сок которых славится как мощное противопростудное и отхаркивающее средство. Для него характерно и антисептическое действие, в частности он годится для обработки ран. Сок редьки рекомендуется пить для улучшения аппетита и нормализации работы органов пищеварения. Но он противопоказан людям, страдающим гастритами, язвенной болезнью желудка и двенадцатиперстной кишки, а также тем, у кого в органах желудочно-кишечного тракта выявлены воспалительные процессы. Восьмое. Хрен. В химическом составе хрена присутствует вещество под названием бензилизотиоцианат.
Достаточно мягкая разновидность природных антибиотиков. Он подавляет бактерии, способные вызвать насморк, кашель, грипп, воспаление в почках, мочевом пузыре и мочевыводящих путях. 9. Грейпфрут. Антибиотические свойства приписывают и горьким веществам, содержащимся в мякоти, перегородках, косточках и кожуре плодов грейпфрута. Они способны уничтожать не только вирусы, но и грибковые инфекции. Экстракт грейпфрута помогает избавиться от грибка кандида в организме, который может давать о себе знать головными и суставными болями, а также синдром хронической усталости. 10. Прополис. Спектр полезного действия прополиса необычно широк. Он и скорейшему заживлению ран способствует, и иммунитет поддерживает на должном уровне, и едва ли не всеми видами грибков позволяет расправиться, и стенки сосудов укрепляет, и обезболивающее действие оказывает. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.